Доброе утро, Якутия! Начинаем новый день. С вами в понедельник я, Вероника Тамтосова и Руслан Ачиров. Понедельник день тяжелый, надо начать его, пожалуй, с кофе. Хотя нет, вот знаешь, я бы все-таки летом начинала с чего-нибудь такого бодрого, но сладкого и холодного. Ну да, действительно, потому что уже летняя жара устанавливается. И одно из самых очевидных средств по спасению от летней жары — это, конечно, стаканчик или рожок мороженого. Вот эксперты прогнозируют существенное подорожание вместе с ростом цен на молочную продукцию. Соответственно, подорожает и мороженое. Особенно пострадают любители шоколадного эскимо. Россия – один из мировых лидеров по потреблению и производству мороженого. Как рассказали в Союз производителей молочной продукции, за первый квартал 2024 года объем производства мороженого вырос на 15-17% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. При этом в 2023 году и так был рекордным. Союз молоко не ожидает, что в этом году мороженое будет дорожать более высокими темпами, чем другие продукты питания и молочная категория в целом. Сейчас самое дешевое мороженое стоит 25 рублей. Столько просят за молочную сладость в форме творожного сырка весом в 60 грамм. За варианты подороже и побольше просят по несколько сотен. Именно для покупателей этой категории рост цен будет наиболее болезненным. Ведро за 800 рублей подорожает до 1000. Цены на продукцию растут вместе с инфляцией, в среднем каждый год на 5-10%. Масло в огонь подливает, как ни странно, само сливочное масло. Продукт и молочные жиры – один из основных ингредиентов для мороженого. Рост цен на него спровоцировал и рост цен на, собственно, мороженое в целом. Ну, на самом деле, конечно, мороженое – это очень вкусно, но я, наверное, предпочту кофе с мороженым, вот, как альтернативу. Но почему бы нет, да, действительно. Но мы начали наш сегодняшний выпуск, да, «Утро Якутии» неспроста с мороженого. Дело в том, что сегодня Международный день мороженого. Можно себя угостить этим замечательным лакомством. Вот, так что понедельник день не тяжелый, а сегодня понедельник день мороженого. Поэтому запасайтесь эскимо и приходите на работу с ним. Так и настроение будет хорошим, и рабочий настрой у коллектива появится. Да, ну а какие еще события связаны с сегодняшним днем, давайте узнаем прямо сейчас. На календаре 10 июня. Сегодня Всемирный день мороженого. Всемирный день модерна. По народному календарю Никита Гусятник. По поверью, Никита охраняет гусят, а не взрослых птиц, оберегает их от орлов, ястребов и других хищников. Обращали на Никиту внимание и на приметы погоды. Если день выдался тихим, ждали к осени хорошего урожая. Этот день в истории. В 1807 году основан Ижевский оружейный завод, ныне концерн «Калашников». В 1846 году в этот день выдан патент на пневматические шины. В 1921 году, 10 июня, основан Государственный музей-усадьба Льва Толстого «Ясная поляна». В 1931 году между Москвой и Ленинградом начал курсировать первый в стране фирменный поезд «Красная стрела». В 1936 году в этот день в Москве основана киностудия «Союз мультфильм», а в 1943 году запатентована шариковая ручка, которая поступила в массовое производство. В 1944 году в этот день началась наступательная Выборгско-Петрозаводская операция советских войск. В этот день родились Гюстав Курбе, французский пейзажист, жанрист, портретист. Тихон Хренников, советский российский композитор, общественный деятель, народный артист Советского Союза. Борис Брунов, советский российский артист, конферансье, народный артист РСФСР. Людмила Зыкина, советская российская певица, педагог, народная артистка Советского Союза. Илья Глазунов, советский российский художник, педагог, академик Российской академии художеств, народный художник Советского Союза. Валентин Смирницкий, советский российский актер театра и кино, народный артист России. Именины сегодня отмечают Василий, Дмитрий, Елена, Захар, Игнатий, Ираклий, Макар, Никита, Николай, Павел и Петр. Насыщенный на события день, не зря, что понедельник. Ну а прямо сейчас спешу познакомиться с прогнозом погоды, чтобы вы могли подготовить и образ к сегодняшнему дню. Итак, в центральных районах сегодня плюс 12, плюс 15, в заречной группе 11-14 градусов тепла, в южных 9-12 выше 0, в Вилюйской группе 12-15 градусов тепла, в Нижнеленских плюс 14, плюс 18, в западных плюс 8, плюс 14. В Колымо-Индигирской группе улусов 4-15 градусов тепла, в Янских 9-13 выше 0. На
северо-западе -1 плюс 17. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха составила плюс 15 градусов. Атмосферное давление 754 миллиметра ртутного столба. Ветер северо-восточный 1 метр в секунду. Сегодня днем в столице преимущественно без осадков. Ветер северо-восточный 3,8 метров в секунду. Температура воздуха сказочная летняя 23-25 градусов тепла. Такие яркие очень кадры. Так и хочется прогуляться где-нибудь в парке, да, куда-нибудь сходить. Так все красиво, такое все зеленое. Ну, жалко, что сегодня начало рабочей понедельник. недели, да. Ну, вообще понедельник — это день парадокс. По идее, после выходных человек должен быть таким вот отдохнувшим, бодрым, но чаще всего получается наоборот. Да, мне нравится аналогия, которую приводит Глеб Архангельский в своей книге «Время на отдых». Начало недели – это как автомобиль. Если сразу рвануть, то можно навредить двигателю. Если же дать мотору прогреться и разогнаться постепенно, то все пойдет по маслу. Ну, слушай, вот мне это подходит. Да, но специалисты рекомендуют в понедельник заняться рутиной. Например, попить кофе, проверить почту, привести в порядок рабочее место. Выберите дела, которые вам тяжелее всего даются, и перенесите их на другой день. Решите для себя, что понедельник — это день не тяжелый, а вот размяться необходимо обязательно. Поэтому прямо сейчас утренняя зарядка. Да, давайте проснемся вместе с нашей зарядкой. Всем доброе утро! Ну что ж, у нас продолжается комплекс с мячом. Для первого упражнения нам нужно отстроиться с вами в нижнюю точку. Округляем спинку и позвонок за позвонком уходим вниз. Уводим мячик на тазобедренный сустав. У нас будет подъем ягодичного мостика и сведение бедра. В исходную точку возвращаемся и уходим вниз. Подъем, сводим бедра и уходим вниз. Сводим бедра максимально до конца, чтобы почувствовать, как соединяются колени. В исходную точку возвращаемся и опускаемся вниз. В верхней точке выдох на сведение. Выдох, выдох, выдох. Обратите внимание, что ягодица у нас всегда находится в положении тонуса и в положении сжатого состояния. Выдох, выдох, выдох. Делаем 20 подъемов, 3 подхода. Опускаем аккуратно тазобедренный сустав. На этом упражнение подходит к концу. После небольшого отдыха в 15-20 секунд мы переходим к следующему упражнению. Для этого нам нужно с вами отстроиться на бок. Увести мяч на внутреннюю поверхность бедра, ноги, которые находятся в нижней точке. Далее отстроить свободную ногу за бедром рабочей ноги. Натягиваем стопу, уводим себя на локоть, и у нас будет подъем бедра. Поднимаем бедро за счет внутренних мышц. Выдох, выдох. 20 подъемов. В верхней точке небольшое удержание. Обратите внимание, что стопа и колено натянуты. Выполнили 20 подъемов на одну ногу, смена, все то же самое на другую сторону. Следующее упражнение, которое завершает наш комплекс, это упражнение на мышцы брюшного пресса. Поднимаем стопу над полом, уводим мяч в центр. У нас будет с вами скручивание, уводим локоть назад и возвращаемся в центр. Выдох, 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 выдох. Данное упражнение рекомендовано выполнять в динамике. Если нам сложно выполнять упражнение с поднятых ног, опускаем ножки вниз и все то же самое. Взгляд прямо перед собой, шея, продолжение спины. В сторону голова не уходит, чтобы инертно не создать иллюзию полного скручивания. Поехали. 20 скручиваний. Слегка округляем спинку и максимально глубоко назад заводим локоть. Опустили ножки и закончили данное упражнение. После выполненного комплекса рекомендовано обхватить себя за колено, уйти в нижнюю точку, свести ножки крест-накрест, увести стопу вниз к ягодицам, оттянуть бедро и полежать в этом положении от 20 до 35-40 секунд.
и вернуться ко второму кругу. Ну а я желаю всем прекрасного дня, плодотворной недели и спортивного настроения. Доброе утро. Коротко о самых заметных событиях к этому часу. Южно-китайская провинция Хайнань расширяет масштабы обслуживания самолетов из стран азиатского региона. Об этом сообщила газета «Хайкоу Жибао». По сведениям издания, база авиационного сервиса в городе Хайкоу постоянно увеличивает объем заказов, в том числе от авиаперевозчиков из Республики Корея на пространстве Ассоциации государств Юго-Восточной Азии. Среди клиентов ремонтной площадки Хайнаня компания Qatar Airways, которая недавно подписала договор о покраске авиалайнеров примерно на 100 миллионов юаней. Это более 14 миллионов долларов. За январь-апрель этого года этот ремонтный пункт обслужил 23 самолета и 4 авиационных двигателя. КНДР снова запустила воздушные шары с мусором и навозом в Южную Корею. По данным местных информагентств, более 80 шаров приземлились на территории Южной Кореи. Остальные шары, по всей видимости, не достигли страны. В комитете попросили сограждан не приближаться к объектам и сообщать об их обнаружении в ближайшие военные или полицейские органы. Напомню, ранее, 6 июня, Южная Корея приняла ответные меры против КНДР, которая в конце мая отправила воздушные шары с навозом и мусором. Южане отправили северянам шары с корейскими дорамами и кей-поп на USB-накопителях. Власти и бизнес России прорабатывают возможность организовать прямые поставки кофе, какао, тропических фруктов и других товаров из Африки в порты Крыма, что позволит избавиться от больших наценок европейских посредников. Об этом сообщил заместитель председателя Совета министров, постоянный представитель Республики Крым при президенте России Георгий Мурадов. По его данным, среди перспективных импортных товаров кофе и какао, а также концентраты для соков и тропические фрукты, способные перенести транспортировку на большие расстояния. Это ананасы, бананы, манго и многие другие. Соединение частей Тихоокеанской железной дороги, которая строится на территории Якутии и Хабаровского края, планируется уже в этом году. Об этом сообщил в Рио губернатор Хабаровского края Дмитрий Демешин. На полях Петербургского международного экономического форума общая протяженность частной железной дороги составит 500 километров. Сама дорога позволит экспортировать уголь с Ильгинского месторождения, которое находится в Якутии, в страны Азиатско-Тихоокеанского региона. Демешин добавил, что реализация проекта – это значительное налогообложение для региона, большие мощности по перевалке грузов и 5 морских терминалов, которые будут работать на берегу Охотского моря. Тысячи ветеранов спецоперации по всей России прошли расширенную диспансеризацию. Это позволило выявить заболевания и травмы у многих из них. Цитата: «Многие регионы поддержали уже тысячи и тысячи человек. У нас прошли именно расширенную диспансеризацию, которая нам поможет восстановить в том числе их здоровье. Понимая, где тонкие места, где он получил наибольшую травматизацию», приводятся слова председателя фонда «Защитники Отечества» Анны Цивилевой. Она пояснила, что при расширенной диспансеризации ветеранов спецоперации организованно доставляют в лечебные учреждения, которые аккредитованы и имеют высокий уровень медицинской диагностики. Атаман Татинского казачьего общества Иван Рахлеев еще во время прохождения службы в морском флоте на Дальнем Востоке стал свидетелем возрождения российского казачества и проникся его духом. С отцом и братьями они организовали Татинскую казачью команду, затем учредили общество. Казаки Татты активно участвуют в грантовых конкурсах главы Якутии и фонда президентских грантов. Организовали дружины «Заслон», вошли в реестр МВД России по республике, проводят профилактические мероприятия, участвуют в дежурствах по охране порядка. 4 казака в данное время участвуют в специальной военной операции. 2020 года мы каждый год организовывали летний лагерь для детей «Роза ветров». В этом году Якутский казачий полк исполняется 20 лет со дня образования. И в июне месяце будет у нас юбилейное мероприятие в городе Якутске. Мы готовимся к этим мероприятиям, будем участвовать в конкурсах, фестивале казачьей и имшистской песни. Издательство «Аяр» представило книгу-новинку «Мифы и легенды Севера» на 10-м книжном фестивале «Красная площадь».
В данном сборнике представлены образцы устного народного творчества 16 народностей, проживающих на территории Якутии, ну а сама книга издана на русском и якутском языках. Сам сборник в этом году был удостоен высоких наград на престижных книжных конкурсах. Над книгой работали профессионалы. Составителем является Туяра Илларионова, преподаватель Института языков и культуры народов Северо-Востока России, кандидат филологических наук. Иллюстрировал Роман Марков, чье самобытное творчество уже узнаваемо за пределами республики. Для меня Республика Якутия имеет особую ценность. И для меня, как для жительницы Донецка, было очень приятно увидеть книгу «Донецкие розы». Я купила для себя и для своих детей потрясающие книги подростковые авторов из Якутии. И я безумно рада, что здесь не просто красивые иллюстрации, здесь не просто красивые издания, здесь потрясающие тексты, которые будут понятны и близки каждому подростку. Еще я купила игры народов мира. Вот. Дальше у меня по списку обязательно будет об истории и освоении Якутии. Для меня это вот в списке просто стоит следующими книгами. Доброе утро тем, кто к нам присоединился. Это «Утро Якутии» на каналах Якутия-24 и НВК Саха. Далее наша тема пойдет про переселение горожан из ветхого жилья в новые микрорайоны Звездный и Спортивный. И сегодня у нас в гостях генеральный директор Республиканского ипотечного агентства Шайнурова Лия Александровна. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ну, вообще, Звездный уже наслышаны мы об этом микрорайоне. Это получится такой городок в городке. Как он будет развиваться, расстраиваться в ближайшем будущем? Да, действительно, Звездный уже у всех на слуху, и не только. У нас сейчас застройка данного микрорайона находится в очень активной фазе, поскольку в прошлом году мы сдали 7 домов, в этом году планируем, сейчас вот уже буквально сдается еще 7 домов, к концу года сдаться еще 3 дома. И вообще в данном микрорайоне у нас планируется более 30 многоквартирных домов в застройке. Но помимо жилья у нас, безусловно, там будет и социальная инфраструктура, причем хочу обратить внимание, что она строится уже сейчас, то есть она строится одновременно с домами. И, соответственно, сейчас вот это школа на 990 мест, детский сад на 315 мест. Также мы не забыли про спортивные объекты. Это открытый хоккейный корт с универсальным спортивным залом. Он также уже фактически сейчас строится и планируется к сдаче в конце этого года. И, безусловно, могу сказать, что данный микрорайон, чем он характерен, тем, что по большому счету это было просто поле, то есть никакой инженерной инфраструктуры, то есть никаких подводящих сетей. Это просто было поле, которое сейчас фактически застраивается одновременно и домами, и социальной инфраструктурой, и инженерной инфраструктурой, и улично-дорожной сетью. Ну, то есть, получается, это полноценное планирование было, когда есть возможность запланировать и проезды, и проходы, и как бы пешеходную зону. Да, действительно, это вот было связано с тем, что в 2020 году был принят закон о комплексном развитии территорий. И глава нашей республики Арсений Сергеевич Николаев поручил нашему предприятию, будучи мы республиканское предприятие, и нам было поручено именно разработать мастер-план конкретной территории, и поэтому мы к этому подошли достаточно ответственно, привлекли и европейских архитекторов, и наших местных проектировщиков, учитывая наши климатические условия, и разработали мастер-план. А самое главное, сейчас очень, скажем так, радует, что на самом деле все, что мы претворяем в жизнь, оно соответствует мастер-плану, что нередко у нас бывает не соответствует. Планировали здесь, одно, сделали другое. Да, ожидание, реальность, но здесь в данном случае у нас все это совпадает, и если посмотреть мастер-план и фактически то, что мы сейчас построили и будем еще строить, то в принципе у нас все достаточно соответствует. Очень интересно, потому что там же уже есть одна школа, получается, насколько мне известно, достаточно большая школа там стоит. Да, сейчас она планируется тоже к сдаче, вот буквально, это вот в Прометее вы имеете в виду 990 Нет, там мест. же еще ближе. Еще одна школа, да, 990 мест, это
соответственно, микрорайон Ильинка, сейчас она как раз строится, и в нашем микрорайоне еще школа на 990 Вот мест. впервые будет соответствовать, что школа находится в шаговой Да, именно доступности в от шаговой. дома. Да. Здорово. Но то, что касается Звездного, есть еще микрорайон спортивный, будет построен на месте 17-го квартала. Да. Когда начнется переселение 17-го квартала? Да, этого мероприятия ждут на самом деле не только власти, поскольку это также задача, которая поставлена нам главой республики, поскольку это, скажем так, история, она длится давно, и мы сейчас подошли на самом деле прямо к активной точке переселения, поскольку, как я сказала, Звездный мы застраиваем, поэтому у нас большая часть граждан, которых мы сейчас переселяем, они уже, по большому счету, под них уже распределили квартиры, и как только мы сдаем наши дома, люди, соответственно, смогут уже переселиться. То есть фактически в этом году мы уже активно, вот как раз летом, как говорится, возможность, да, переселиться людям в летний промежуток времени намного лучше, да, потому что... Ну, успеют ремонт. Да, конечно. Но и еще учитывая то, что квартиры, в которые они будут переезжать, они, по сути, с ремонтом, единственное, им останется только перевести вещи. То есть вот так. Ну, удобно. А что планируется, получается, на месте 17-го квартала? На месте 17-го квартала, так же, как и микрорайон Звездный, мы разработали также мастер-план, то есть там, соответственно, все проработано в полном объеме, и социальные объекты, там будет тоже 2 школы, детский сад, спортивный объект, причем спортивный объект и детский сад, они уже начали строиться. И, соответственно, да, будут тоже многоэтажные дома, более 30 штук. Но здесь хочу обратить внимание, что почему спортивные, поскольку эта территория, она, в принципе, уже, скажем так, на ней есть уже спортивные объекты, это наш зал, да, борьбы, да, то есть это уже, по сути, спортивная часть уже там есть. Поэтому мы ее добавим спортивными еще объектами и хотим, чтобы максимально на площадках были все-таки больше спортивного наполнения. И планируем вот именно в таком ключе развивать квартал. Интересно. Да, какие еще проекты планирует к разработке Республиканское ипотечное агентство? Да, помимо проектов, скажем так, глобального переселения, если можно так назвать, да, поскольку все-таки аварийного жилищного фонда у нас очень много, и мы сейчас активно занялись, да, вот этой вот проблемой. Помимо этого у нас будут, конечно, и коммерческие проекты. Такой очень интересный, это эко-квартал Чичиры, так называемый, это Вилюйский тракт, 5-й километр. Если вы знаете, эта зона достаточно зеленая, там сосновая, да, мы разработали, опять же, мастер-план, не затрагивая вот эту зеленую зону, не вырубая деревья, да, разместить, скажем так, коттеджи или таунхаусы, сейчас вот смотрим, да, какой вариант, это будет более класса, скажем так, жилье повыше, вот, ну и, опять же, местность, да, отвечая, скажем так, требованиям, поэтому это вот такое направление. Также просто коммерческое жилье, комплекс развития территории 31-й квартал, перекресток Бестужева-Марлинского, Кальвица, это, соответственно, будет коммерческий проект. То есть, в принципе, вот такие разноплановые, скажем так, проекты у нас в работе. Мы как работаем как с переселением, так и с коммерческими направлениями. Ну, вот таунхаусы прям интересно. Да, Да. двухэтажные таунхаусы. Да, что да, такое? достаточно хотим применить там, ну, возможно, какую-то интересную отделку, безусловно, с гаражами, потому что это прям у нас очень котируется. Двухместные, Да, минимум, двухместные обязательно. Да, это мы тоже учили пожелания, потому что делали предварительно, до проектирования, собирали пожелания наших горожан, поскольку на самом деле при проектировании это очень важно учитывать мнение, слышать людей, и поэтому мы это максимально все, скажем так, применили и теперь воплощаем уже, можно так сказать. Высокие автоматические ворота. Да. Вот. Еще рекомендации, Руслан, можешь написать. Я думаю, что можно, что Мне есть. кажется, уже говорили об Да, этом. что есть сайт, можно свои пожелания к застройке Да, написать. это учтем. Спасибо большое за информацию, очень интересно. Желаем успешного строительства, ну и ждем завершения расселения 17-го квартала. Уверена, что это будет тоже новый микрорайон, который будет радовать горожан. Спасибо, что пригласили. Спасибо вам. До новых встреч. До свидания. Вероника, слушай, ну а ты уже запланировал, что будешь делать в отпуске? Ты знаешь, на самом деле планы глобальные. Я планирую его разделить на 2 части. На севере это понятно, да? Первую часть я первый раз в жизни решилась на автомобильное путешествие. Я хочу доехать до Владивостока, притом в компании, похоже, что только детей. Ну и своего ребенка там еще и друзей взять. Вот такая у меня идея. Надеюсь посмотреть все бухты
жителям Приморского края, ну что успеем, там, что составляем карты, знаешь, там все как в лучших американских Ну, фильмах. хорошо, еще у нас продолжительный отпуск, да, то есть особенно на севере. А вообще вот впервые оплачиваемые 15-дневные отпуска ввели в 1853 году во Франции. Однако наслаждаться ими могли только государственные служащие. В 1871 году британская королева Виктория подписала закон о государственных праздниках, по которому людям предоставлялось несколько оплачиваемых выходных в год. В Англии и Ирландии было введено 4 новых праздника, в Шотландии 5. Ну, Вот так. шотландцы, видишь, на целый один день выходной дали. Не, нам повезло в жизни, мы считаем, что вот по сравнению с теми временами, кстати, я для себя открыла новую информацию, все-таки наши отпуска достаточно продолжительные и корректные, можно успеть отдохнуть. Ну а прямо сейчас узнаем, как правильно юридически оформить отпуск. Здравствуйте! Наступила летняя пора, а значит, у многих начался или вот-вот начнется долгожданный отпуск. Согласно статье 114 Трудового кодекса России, предоставление оплачиваемого отпуска работнику с сохранением рабочего места является обязанностью работодателя, который должен предоставляться согласно графику отпусков. Кстати, на сегодняшний день, по данным территориальных отделений Государственной инспекции труда, в регионах самым часто встречающимся нарушением является отсутствие графика отпусков или его несоблюдение. Как оказалось, некоторые работодатели или вовсе не составляют график, или делают это с большим опозданием. А между тем, статья 123 Трудового кодекса России обязывает утверждать график не позднее, чем за 2 недели до начала календарного года. Перенесение или продление отпуска возможно на основании статьи 124 Трудового кодекса России, когда работник болел во время отпуска, либо исполнял государственные обязанности, если для этого трудовым законодательством предусмотрено освобождение от работы. В таких случаях отпуск переносится или продлевается на срок, определяемый работодателем, конечно же, с учетом пожеланий работника. Если работодатель нарушает право работника, не отпуская его на заслуженный отдых, то работник имеет право обратиться в госинспекцию труда или прокуратуру или суд. Однако Трудовым кодексом предусмотрено и право работника по его письменному заявлению добровольно отказаться от отпуска, получив за это денежную компенсацию. При этом уход в отпуск беременным женщинам и работникам в возрасте до 18 лет, а также работникам, занятым на работах с вредными и опасными условиями труда, является обязательным. Кроме того, лица, работающие в районах Крайнего Севера, имеют право на оплату 1 раз в 2 года стоимости проезда в пределах территории России к месту использования отпуска и обратно. Государственные учреждения оплачивают работнику стоимость проезда в пределах страны к месту использования отпуска и обратно любым видом транспорта, за исключением такси, в том числе личным. Оплата стоимости проезда производится по заявлению работника не позднее, чем за 3 рабочих дня до отъезда в отпуск, исходя из примерной стоимости проезда, и окончательный расчет производится по возвращении основного отпуска на основании билетов или других документов. На этом пока все. Берегите себя и хорошего вам отдыха. Действительно, чтобы ничего не омрачало, да, отпуск, нужно ко всему подходить основательно. Это точно. Да, и я еще считаю, что, кажется, повезло всем, у кого день рождения летом. Да, например, мне. Ну, кстати, и со знаком мне тоже повезло. Вот особенно, когда нужно, знаешь, какое-нибудь украшение подарить в виде знака, и тут такой лев или игрушку. Никаких проблем. Ну, вообще, в древние времена знак зодиака Лев назывался Великим Огнем. Что пророчат звезды каждому знаку зодиака, мы узнаем прямо сейчас. Овен. Неделя, от которой можно ожидать больших перемен. Ваши главные усилия будут сосредотачиваться в основном на домашних делах и взаимоотношениях в семье. Этот период старайтесь не нарушать ПДД, не превышать скорость. Помните о мерах безопасности при работе на высоте. Телец. Вполне благоприятная и очень активная неделя, особенно ее первая половина, когда вы удачно сможете совмещать работу, развлечения и творческие искания. Хорошее время для поездок, подписания контрактов, для начала мероприятий, которые должны будут принести вам прибыль. Близнецы. Наиболее важные дела, встречи и переговоры лучше провести во вторник, чтобы после целиком и полностью сосредоточиться на финансовой составляющей ваших планов. Вы будете действовать эффективно и разумно, если сможете исключить поспешность, а также свойственные вам в это время склонность к финансовому риску и авантюрам.
Рак. Начало недели будет складываться вполне благоприятно, так что вы сможете не только удачно решить какие-то свои материальные или творческие проблемы, но и исправить предыдущие недоработки и наверстать упущенное. В ваш знак войдет Солнце, что привнесет в вашу жизнь, в ваше расписание ряд неожиданных факторов, которые вы будете не в состоянии контролировать. Постарайтесь приспособиться к непривычному. Лев. Риск – благородное дело. Девиз этой недели. Первые дни недели наиболее благоприятны для всевозможных начинаний, а также для каких-то тайных мероприятий и решения строго конфиденциальных вопросов. Стоит обращать внимание на сновидения и больше доверять интуиции. Дева. Временами вы можете явственно ощущать, что над вами нависла черная туча. Это может быть перезагрузка ответственностью, работой, крушение каких-то ваших планов и тому подобное. Любая из подобных возможностей может явиться подавляющим фактором, и стоит это осознавать. В подобные периоды у дев существует не только возможность тренировать так необходимое вам терпение, но и прояснить какие-то вопросы. Весы. Усиливается интерес к учебе, новой информации, к расширению кругозора. Не исключено, что в течение ближайшего времени вы раскроете в себе какие-то новые таланты, откроются какие-то новые возможности, а ваша удачливость в делах неожиданно возрастет. Планомерное и последовательное продвижение в выбранном направлении будет более успешным. Скорпион. Будьте смелее и предприимчивее. Не возбраняются эксперименты и различные пробы пера. Главное для скорпионов – не терять чувство меры. Будьте готовы к внезапным переменам, хотя бы морально, и постарайтесь обернуть их в свою пользу. Это неподходящее время для риска, принятия каких-то ответственных шагов и важных решений. Стрелец. Не стоит поддаваться унынию и нетерпению, проявлять гнев или высокомерие. Все эти проявления только осложнят имеющиеся досадные ситуации. Сосредоточьтесь на самых неотложных делах, откажитесь от каких-то удовольствий, и в конце концов победа будет за вами. Козерог. На этой неделе действия во многом будут регламентированы поведением ваших деловых и личных партнеров. Чтобы сохранить необходимый баланс сил, вам придется подстраиваться под ситуацию и быть как можно внимательнее к происходящему. Не связывайте себя излишне жесткими рамками и не пренебрегайте ничьим мнением. Как всегда, истина где-то посередине. Водолей. Неделя обещает быть довольно спокойной. Ничто не должно омрачать вашего настроения. Творческое отношение ко всему, чем вам приходится заниматься, умение радоваться жизни во всех ее проявлениях и готовность всегда прийти на помощь родным и близким, особенно детям, станут залогом ваших нынешних успехов. Рыбы. Сейчас самое время, чтобы внести какое-то разнообразие в свою личную жизнь, в свои отношения. Не исключено спонтанное начало новых отношений. Возможно, что вы узнаете какую-то тайну или найдете ответ на давно интересующий вас вопрос. Начало недели – наиболее удачное время для решения стоящих перед вами проблем. Не откладывайте дела в долгий ящик. Мне кажется, что бы ни пророчили звезды, все зависит от нас. А в нашем регионе просто невозможно не найти место, которое вдохновит вас в летнее время. Например, река Лена. Абсолютно уникальна. Лена – единственная река, которая полностью протекает по вечной мерзлоте. По своей длине Лена третья среди рек России и девятая среди рек мира. С давних времен для якутян река Лена была кормилицей, источником чистой воды, главной дорогой, по которой шло освоение севера. Ну а в Национальном центре аудиовизуального наследия сохранились уникальные кадры фильма «Лена-река» 1950 года, в котором запечатлены новые поселения и новые города. Здравствуйте! Старые черно-белые кадры 50-х годов обладают какой-то особой магией. Сегодня такое кино считается раритетным. Своего рода это живая вечная классика. В золотом фонде нашего центра есть настоящие сокровища. Например, кинокартина «Лена-река», снятая студией научно-популярных фильмов. Чем же интересен и уникален этот фильм сейчас современному зрителю? Во-первых, черно-белый фильм несет в себе яркую идеологическую окраску. После войны советское документальное кино пристально изучает жизнь в стране. Это период восстановления народного хозяйства СССР. Документалисты создают кинообразы всех союзных республик. Это своеобразный отчет о достижениях субъектов. А фильм «Лена-река» – это правдивое и яркое повествование о суровой природе Севера. Во-вторых, фильм «Лена-река» – это своеобразный тревел-дневник. Именно так бы сейчас назвали современным языком эту картину. Фильм начинается с кадров Байкала. На западных склонах Байкальского хребта берет начало одна из величайших рек мира – Лена.
4400 километров пробегут ее воды по востоку Сибири, и далеко за полярным кругом вольются они в холодное море Лаптевых. В верховье Лены не широкая, тихая, извивается река по таежным просторам. Здесь мы видим поселок Качуга. Отсюда начинается судоходство по Лене, Великая Ленская водная магистраль. В самые отдаленные районы Восточной Сибири, Якутии и Крайнего Севера направляются эти многочисленные грузы. Протекает Лена через страну гористую, покрытую дремучими лесами, а по берегам протянулась тайга, богатая зверем и птицей. Таким почти сказочным эпистолярным языком описывали Лену старинные русские путешественники. Особый шарм фильма придает музыкальное сопровождение картины. А это один из старейших городов на Лене – Киренск. Еще в начале 17 века здесь проходили первые русские землепроходцы и мореходы – Хабаров, Дежнев, Атласов и Беринг. А это Алекминск – центр богатого земледельческого района Якутской автономной республики. На этих кадрах Якутии предстает не как суровый край, где 60-градусные морозы и зима длится 8 месяцев, а динамично развивающийся регион, где колхозники республики вместе с учеными выращивали урожай пшеницы, ячменя и ржи. Новейшая техника сельхозбригады. Фильм демонстрировал только лучшие высокие показатели. А заканчивается фильм нашим якутским брендом. Ленские столбы. Веками создавали их искусные зодчие. Мороз и солнце, вода и ветер. Во время показа этого фильма зрители путешествовали по реке Лена, наслаждаясь красотой якутской природы. Фильм «Река Лена» отличается правдивостью, эмоциональной выразительностью. В этом большая заслуга съемочной бригады, которые отсняли для нас такие исторические кадры. Данный фильм был снят как учебный и остается в истории киносъемок о Якутии как имеющий краеведческую ценность, эстетически созданный материал. Это была рубрика «История в кадрах». Изучайте историю вместе с нами. Это интересно. Ну, удивительные кадры, это сохранение истории, это так важно. Экологическо-просветительский проект, например, «Заповедное дело Русского географического общества», направлен на популяризацию, изучение, сохранение уникальных природных объектов на особо охраняемых природных территориях Российской Федерации через вовлечение молодежи в экологическое добровольчество для приобщения к культуре, экологии и бережному обращению с природой. Идеей проекта является побуждение молодежи к научно-исследовательской деятельности и познанию окружающего мира. Проект объединяет молодых ученых, студентов и неравнодушных к экологии добровольцев от 18 лет. Поэтому так важна вовлеченность в историю. Да. И сейчас мы пообщаемся на эту тему с нашей гостьей. Это Дарья Кабанова, заместитель директора департамента по работе с молодежью исполнительной дирекции Русского географического общества. Дарья, доброе утро. Здравствуйте. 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 Ну, очень интересно. Я для себя, на самом деле, стыдно сказать, вот сегодня благодаря вам узнала намного больше. А с чего началась история Русского географического общества? Ну, история Русского географического общества началась еще 1845 года, с момента его основания. А вот история заповедного дела РГО началась, как мне кажется, с года создания первого государственного заповедника Баргузинского. И вот с тех пор природоохранная деятельность является основной, главной уставной задачей, одной из главных уставных задач Русского географического общества. И при грантовой поддержке РГО силами региональных отделений, молодежных клубов реализованы уже сотни научных и природоохранных проектов. И вот в 2017 году в рамках Года экологии, Года особо охраняемых природных территорий, общество совместно с заповедниками, совместно с национальными парками по всей стране запустило природоохранный проект в виде эколого-просветительских лагерей, где добровольцы не просто осуществляли такую прогулку на природе, это полноценная такая работа и помощь особо охраняемых природных территориях. Они расчищали завалы, они обустраивали, благоустраивали экотропы, делали их гораздо доступнее. И проект был принят на самом деле с большой теплотой и с энтузиазмом. И вот с тех пор мы расширяем географию нашего проекта, расширяем географию ОПТ.
Ну, действительно, ну, вот расширение, да, карты особо охраняемых территорий, задача непростая. Вот какими регионами заповедное дело РГО удивит нас в полевом сезоне этого года? В 2024 году удивит — это правильное слово, самое правильное слово, потому что смены пройдут во всех 8 федеральных округах Российской Федерации. И первые стражи природы уже заступили на пост в национальном парке Зюрат, коль это Челябинская область. А сегодня мы даем старт второй смене заповедного дела 2024 года. Наши добровольцы, прошедшие конкурсный отбор, будут работать в национальном парке Ленские столбы и на базе питомника лесных бизонов Усть-Баатама. Ну, слушай, очень интересно. А как пройти конкурсный отбор? И можно или еще успеть подать заявки? Пройти конкурсный отбор можно на сайте молодежного клуба Русского географического общества. Там можно подать заявку, оформить анкету. И мы рекомендуем, конечно, уделить особое внимание опыту добровольческой деятельности, опыту полевых исследований и не забыть про мотивационную часть, так скажем. Нужно обосновать, почему именно вы достойны стать победителем конкурсного отбора, чем именно вы можете помочь проекту. И в целом вот работа добровольцев в заповедном деле, она состоит из 3 сфер: научная, экологическая и медийная. Вот в основном у нас студенты, аспиранты, молодые ученые, географы, экологи, ландшафтоведы, они выбирают роль научного добровольца и помогают ОПТ в решении конкретных научных задач. Что это может быть? Это может быть дендрологические исследования, установка фотоловушек, мониторинг растительного мира или редких видов. Работа наших медиа-добровольцев заключается в создании вовлекающего контента. Медиа-контента — это тематические фото и видеобанки, это презентационные материалы, которые потом могут использовать заповедные территории для привлечения потенциальных посетителей. Ну вот мы видим кадры, потрясающие кадры. Такое чувство, что это из какого-то кинофильма снято. Да, это наше заповедное дело прошлых лет. Вот. Ну что еще немаловажно, если у вас нет какой-то научной специализации, но есть большое и огромное желание помочь заповедникам, вы тоже можете подать заявку и выбрать роль экологического добровольца. Это как раз помощь заповедникам в обустройстве, благоустройстве экотроп, в том, чтобы сделать их доступнее для посетителей, в расчистке от лесных завалов и вот все такое, что называется, прочее. То есть не обязательно иметь научную специальность. Ну, получается, навыки нужны самые различные. Самые различные, да, все верно. Здорово. А в чем уникальность проекта «Заповедное дело РГО»? Мы считаем, что это комплексный подход. Курирование проекта обществом с почти 200-летней историей — это точно заявка на успех и гарант того, что все будет детально проработано. У нас это и помощь особо охраняемых территориях, и портфолио, создание портфолио медиа-добровольцами и обязательно научная практика наших студентов. Ну, получается, мы закрываем и научную часть для молодежи, верно. да, то есть растим новых ученых, Да. и в то же время сохраняем территории, и, главное, просвещаем окружающих людей благодаря медиаконтенту, что они вообще существуют, и туда можно поехать и помочь. Ну, я думаю, сейчас даже некоторые телезрители, может, смотрят и думают, а можно ли попасть еще на смены? Ну, смотрите, на первые смены нашего проекта конкурсный отбор уже завершен, но совсем скоро мы объявим конкурс в национальный парк Бузулукский Бор. Это в Оренбургской области, в Кавказский государственный заповедник. Следите за обновлениями на сайте молодежного клуба, на федеральном сайте Русского географического общества. Подписывайтесь на наши соцсети и телеграм-канал. Скажите, а как вы попали в эту структуру? Ну, то есть очень интересно, когда молодые красивые девушки начинают, ну, такое серьезное экологическое дело. Если начать сначала, что говорится, география была самым моим любимым предметом в школе. Потом я поступила в Московский государственный университет имени Ломоносова именно на географический факультет. Там меня покорила романтика производственных практик. Я узнала о деятельности РГО, сначала волонтерила, потом прошла стажировку и сразу после окончания университета пошла работать в РГО. Потрясающе. Такие потрясающие красивые блондинки у нас занимаются экологией. Вот так вот. Внешность обманчива. Но в целом я слышал, чтобы стать, допустим, членом РГО, нужно еще, как называется, чтобы тебя посоветовали, да, 2, по-моему, члена. Вы можете подать заявку на вступление в членство РГО, да, и вступительный членский взнос внести. Вы получите членский билет Русского географического общества, будете подписаны на все рассылки об интересных, уникальных проектах. И да, это еще один плюс в конкурсной заявке, если вы член РГО. И делиться можно своими путешествиями, своими открытиями. Под эгидой Русского географического общества. Вот, это просто необходимо. Ну, кстати, вы отметили Баргузинский национальный парк.
горах, это же заповедный Забайкальский национальный парк, да, называется сейчас? Баргузинский. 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 Это вот Иркутск, Ну, получается, область, можно открыть для себя новые территории. То есть твоя задача как волонтера, если тебя приняли, допустим, на первую смену, добраться своевременно до места сбора и потом уже организованно. Все верно, да. На плечи наших добровольцев ложится только сбор до точки сбора, что называется, да, приезда к точке сбора. Дальше мы, как организаторы, берем на себя всю остальную часть, всю логистику, питание, проживание и насыщение, да, программы. Это обеспечивает организатор. Ну, то есть, если вы давно мечтали открыть для себя родину, то есть Россию в целом, вы можете вот активно участвовать и уникальные природные парки для себя открыть. Да, ну и помочь, участвовать главное, в конкурсе сохранении. подборов и путешествовать вместе с РГО. Не просто путешествовать, а еще и Приносить важную миссию делать и приносить пользу особо охраняемым территориям. Ну и что бы вы посоветовали юным, которые еще до 18 лет, но очень хотят тоже поучаствовать? Есть ли какие-то проекты для детей? Да, я бы посоветовала школьникам обратить внимание на профильные смены Русского географического общества «Мир открытий». Это комплексная такая программа, направленная на погружение в географию, на то, чтобы примерить на себя профессии географа, узнать о всем многообразии, да, этой сферы и постепенно начать с профильной смены, затем можно заповедную школу, заповедное дело присоединиться к этим проектам и тем самым, да, дорасти до крупных федеральных экспедиций нашего общества. Спасибо большое, очень захватывающе, интересно для меня, даже как для человека, который проживает в том городе, не очень сталкиваться с природой. Это было настолько захватывающе, что я, наверное, бы обязательно куда-нибудь отправилась. Ждем вашу заявку. Хорошо. Спасибо вам. Спасибо. До новых встреч. До новых встреч. Друзья, когда мы слышим про археологические, например, раскопки, да, то сразу представляется удаленная местность, где группа специалистов с лопатами и кисточками изучает древние артефакты. А ведь чтобы окунуться в далекое прошлое, не обязательно далеко ехать, ведь предметы старинного быта можно найти практически под ногами. Да, прямо сейчас про археологические раскопки в городе Якутске мы вам расскажем прямо сейчас. Это очень удивительно, потому что, оказывается, это ближе, чем мы думали. Якутия — это удивительный край, полный загадок и тайн. Несмотря на то, что археологическое изучение территории Якутии началось около 200 лет назад, до сих пор есть места, которые остаются неизведанными. Археологические раскопки продолжаются и по сей день. У нас начались раскопки на перекрестке Каландрашвили и улице Жиркова в 64-м квартале. Площадь раскопок более 2300 квадратных метров будет. Если по истории сказать, то эта местность очень интересна тем, что здесь раньше стояла Якутский острог 1682 года. Было время, когда Якутск был духовной столицей края. Много святынь, величественных храмов и маленьких неприметных часовен было тогда в городе. Старинные сооружения, крепости и башни со временем пришли в упадок и были разрушены, а останки старого города были спрятаны под слоем земли. Эта местность входила в городскую черту застройки уже 17 века. Более того, именно это место было самым центром города. Здесь был построен Якутский острог, останки которого ныне пытаются раскопать археологи. На этом участке находилась крепость, находились башни, стены, которые огораживали древний Якутск. В 2013 году здесь проводились разведочные работы, которые выявили наличие культурного слоя. Были найдены предметы, относящиеся к концу 17-го, начала 18 века. И вот сейчас как раз находим предметы советского периода. После того, как мы пойдем ниже, мы, соответственно, погрузимся в 19-18 века. Старинные монеты, посуда, баночка для помады и другие интересные артефакты были обнаружены в ходе раскопок. Специалисты тщательно изучают любые, даже самые мелкие предметы. Они должны выяснить, из чего, как и когда этот предмет был сделан, для чего использовался и какой эпохе принадлежит. А далее находки отправляются в музей. Это остатки детской кожаной обуви. Сегодня, скорее всего, мы нашли продолжение ботинка. Он бесшовный, что говорит о том, что он, скорее всего, имеет отношение к 19 веку. У нас встретилась помадная баночка. Она керамическая. Такие баночки встречались, начиная с 16, 17, 18, 19 век, потому что женщины всегда хотели быть красивыми. Также
керамика. Керамика у нас, ну, пусть небольшой фрагмент надопридонной части. Эта керамика уже, скорее всего, имеет отношение к концу 19 века. Она выполнена на гончарном станке. Вот. Ну и, скорее всего, это говорит о том, что где-то предыдущий культурный слой, более ранний, он уже был задет как бы, и выкинут. То есть он еще не позволяет нам говорить, что мы нашли 19 век, но говорит о том, что где-то здесь есть. Ну вот пока у нас такие находки, становится интереснее. Будем ожидать новых. Какие же еще тайны ждут нас в глубинах времени? Где ни копни, всюду история. Одно можно сказать наверняка. Наше путешествие через историю далеко не окончено. Илана Захарова, Семен Семенов, Якутск. Здесь мы видим такой конкретно настоящие археологические раскопки, да, в центре города. Очень интересно. А вот на самом деле действительно далеко ходить не надо. Мы как-то ездили с историком, с археологом на Усхатын. Самый простой способ прикоснуться к прошлому — это просто пройтись по дороге. То есть дорога вскрывает этот культурный слой, и там можно было вот найти прям керамические, осколки керамики. Нет, на самом деле, когда вот, помнишь, в детстве читали какие-нибудь книги о путешествиях, там всегда там, где-нибудь в Египте что-нибудь откапывали, да, а ты понимаешь, что на самом-то деле это все близко, то есть своя история родная, она гораздо ближе. Пошел на огороде, что-нибудь тоже выкопал. Помнишь, раньше колодцы копали, да, и можно было, правда, найти уникальные вещи. Ну, если как бы ближе к городу это все было, располагалось. Кстати, чем ценнее, чем лучше, на самом деле. Можно найти клад. Друзья, ну а мы сейчас предлагаем вашему вниманию подборку новостей к этому часу. Мы продолжаем рассказывать о самых заметных событиях в республике, стране и мире. Более 3,5 миллионов организаций в России используют наемный труд. Из них всего 6 тысяч предприятий отнесены к категории высокого риска и попадают под плановые проверки Роструда. Об этом сообщил руководитель ведомства Михаил Иванков. Напомню, ранее президент России Владимир Путин поручил к 2025 году отказаться от временного моратория на проверки бизнеса и полностью перейти на рискоориентированный подход. Иванков, в свою очередь, отметил, что Роструд применяет рискоориентированный подход и при внеплановых проверках. Ну а Рособорнадзор проведет проверку в 13 вузах, которые организуют экзамены по русскому языку, истории и основам законодательства России для иностранцев, заявил на Петербургском международном экономическом форуме руководитель ведомства Анзор Музаев. По данным Миноборнауки, сейчас в России функционирует 129 площадок для проведения экзаменов для мигрантов. Из них 87 функционирует на базе федеральных и региональных вузов. Более 80 тысяч человек в России инфицированы коронавирусом, более 20 тысяч из них находятся на лечении в медицинских учреждениях. Об этом сообщил министр здравоохранения страны Михаил Мурашко. Он добавил, что в России ведется мониторинг изменчивости коронавируса. И кроме того, ведется и отслеживание эффективности вакцин, лекарственных препаратов и терапии ковида. Цитата: «В случае появления каких-либо новых вызовов отечественная система здравоохранения, благодаря большому опыту работы в пандемию, готова будет быстро среагировать и подстроиться под ситуацию», добавил Мурашко. Цены на молочную продукцию в России в первом квартале этого года стабильны. Заметно подорожало только сливочное масло на 8% в сравнении с четвертым кварталом прошлого года. За этот период в легкой промышленности наблюдалось снижение цен на все виды одежды. Оно составило от 1 до 26%. Исключением стали ветровки и плащи, что связано с сезонностью. Ежегодно агрошколы занимаются овощеводством. В основном сажают много картошки для следующего учебного года. Так, например, школа номер 1 имени Исидора Барахова в Верхневилюйске вот уже 2 года как приобрело новую местность под посадку картошки. В прошлом году собрали 6 тонн, в этом году пашню расширили и планируют получить уже более 10 тонн картофеля. Клубни для посадки использовали с прошлого года, а также дополнительно закупили в Хангаласском районе. Это уходит на корм табуна и остальное вот косим. И раньше на этих землях мы выращивали капусту, картошку. А сейчас вот вблизи от школы есть у нас участки в деревне, поэтому там и выращиваем. Техникой мы оснащены
полностью. 4 года назад новую изгородь сделали. Очень плодородная земля у нас, славится давно. До спортивных игр «Дети Азии» осталось чуть меньше 2 недель. К грандиозному событию идет тщательная подготовка спортсменам по 24 видам спорта. Сборные Якутии ежедневно проходят тщательные тренировки, включая и сборную по настольному теннису. Команду представят 8 игроков. Это 2 сборные и 3 резервных кандидата 2009 и 2010 годов рождения. Представлять регион будут спортсмены из Нерюнгри, Чурапчинского и Мегино-Кангаласского районов. На международных играх «Дети Азии» спортсмены выступят в одиночном, парном и смешанном разряде с 26 по 30 июня. Ну а объекты местности Усть-Хатын активно обновляют, готовясь к празднованию Сеха Тоймада этого года. В частности, особое внимание уделяют обновлению аллеи 99 Сырге, дополнительному месту для проведения традиционного обряда Алгыс у центрального входа на местность и новым строящимся объектам архитектурно-этнографического комплекса. Отдельное внимание уделяют и вопросам благоустройства, в том числе водоснабжению, обеспечиванию обеспыливания всей территории комплекса и подъездных дорог, а также обеспечению транспортной доступности для населения. На этом все. Хорошего дня и до встречи на нашем телеканале. Сразу видно, что лето будет насыщенным. И сех, и игры, и все, что просто душе угодно. Да, действительно. Ну и, конечно, я думаю, мы тоже готовимся. Готовимся. Сегодня у нас понедельник. И самое главное, сегодня подготовиться к продуктивной рабочей неделе. Я думаю, что мы вам сегодня помогли в этом. Начинайте каждое утро вместе с нами на Якутия-24 и НВК Саха. И день будет обязательно удачным. Ну а мы с вами увидимся в это же время, уже завтра на телеканалах Якутия-24. Всем хорошего дня! Пока!